Мы на самом деле странники и пришельцы yeah. на этой земле. Ни с чем мы сюда пришли, ни с чем уйдем. Что с собой мы только можем забрать? Веру нашу и наши дела идут вслед за нами. А так, физически, что мы сможем забрать? Петр пишет: все, что у вас на земле здесь происходит, воспринимайте как приключение. Пройти это приключение без Иисуса нереально. А сейчас, когда происходит такая масштабная война, и мир вступает в эпоху апокалипсиса, конечно, многие люди, они прибывают в иллюзии, не понимают ничего, ни сроков, ни времен. Ну, куда время идет? Как Господь, Он рассказывал, рассказывал, рассказывал притчи, и потом говорит, ну, в принципе, все идет к чему? Что придут ангелы и соберут всех злых из среды праведных и бросят в печь огненную. И святые будут царствовать на земле. Хотелось бы сегодня, чтобы каждый из вас имел это путешествие с Иисусом во времени. Для этого Бог и прислал своего Сына на землю, чтобы каждый имел эту возможность, и чтобы жизнь каждого она стала как приключение действительно с Богом. Этот мир, он вертится, движется, не просто там все это хаосно. Есть законы, и Бог предупреждает об этих законах. И как у нас тогда может произойти это путешествие с Иисусом? И Иисус говорит, «Ты дай мне тебе тогда звезду утреннюю, и тогда ваше путешествие будет успешно. Что такое звезда утренняя? Это когда мы рождаемся от Бога. Это когда действительно у нас есть полноценное познание Бога. Без Бога, без Его Слова мы во тьме. И для этого нам дано Слово Божье. Мы должны приходить к этому пророческому Слову, которое говорит, что было, что есть, что будет. Пророческое Слово, чтобы не быть во тьме. И если мы правильно это делаем, если мы стоим на правильном пути, тогда взойдет в нашей жизни действительно солнце правды, то есть Бог придет, Иисус придет в нашу жизнь, и взойдет тогда утренняя звезда в вашей жизни. Что это такое вообще? Утренняя звезда, Библия говорит, это является Иисус. То есть или без Иисуса, без этой утренней звезды человек, он движется во тьме, тогда авось, как там получится, или там, или там. Или когда действительно Иисус тебе освещает путь, то есть ты четко можешь видеть, понимать волю Божью, план Божий, судьбу Божью. Как вот говорит, ну это судьба. Да, но есть судьба от Бога, есть судьба от дьявола. Так вот, по какой судьбе будешь двигаться? Или от Бога, или от дьявола. Зависит от кого? Зависит от нас, любимых. Да. И вот для этого нам нужен Иисус, и нужно именно это путешествие с Иисусом, чтобы видеть, знать эту волю Божью, знать судьбу Божью. Бог приготовил лучшее, но новшество человека, дополнение человека, всякие если, хотелки, душевки и так далее, и так далее, они приводят туда, куда... Человек потом не хочет, где быть или где оказаться. Но это опять выбор чей. Если же мы движемся по воле Божией, тогда получается путешествие с Иисусом. И поэтому, что нам Библия говорит, Иисус пришел, чтобы мы с Ним соединились здесь. Он наш глава, мы Его тело, и Он отдал душу свою за нас, а мы отдаем свою душу и жизнь ради Христа и ради Евангелия.